Друзья, всем привет! Сегодня хотел бы записать видео по теме, решил заменить колеса зимние, хоть и рано еще, как кажется, но у меня колеса не шипованные, и поэтому я их буду менять. Кто как к этому относится, это уже дело каждого. Я решил, чтобы никакой не было суеты, просто поменять колеса. И все. Это наш красавец автомобильчик. Сейчас мы посмотрим, как я положил колеса. Вот у нас колеса уместились, все четыре резины, 15-е, в принципе, там у нас сабвуфер, все, ничего, у нас все поместилось. Так что ничего страшного. А здесь у нас четыре диска на задних сиденьях. Родные, сейчас мы их поедем и запакуем. Ну а по теме, когда менять резину, рано или поздно, это уже выбирает каждый сам. Конечно, если шипованная резина, я бы не стал сейчас ее ставить, потому что еще рановато. Еще, ну только две недели раньше, две недели позже у меня не шипованная резина. Я раньше ездил на ней все время и круглосуточно, и зимой, и летом, поэтому это не так принципиально, просто не будет очередей, никаких этих ажиотажев. Просто зима всегда приходит, как говорится, неожиданно. Сейчас уже, в принципе, ночью до минус 2 были температуры. А сейчас градусов, вот у нас 10 градусов показывает. Поэтому поменять резину и кататься спокойно дальше, без всяких проблем. Хотя, судя по картине за бортом, все травка зеленеет, как говорится, солнышко блестит. Но это все обманчиво и быстро проходит. Недели или две они пролетают, и даже не заметишь. А я не хочу отвлекаться на тему колес в дальнейшем. Сейчас колеса поставлю и буду спокоен дальше продолжать свою жизнь. Машинка ездит без проблем, все у нее работает, все приборы показывают. В общем, ничего не происходит такого грандиозного. И сегодня у нас видео просто на тему замены колес. Вот здесь, наверное, мы и заодно и поменяем колеса. Здесь одно и моечка. Колеса помоем потом. Колеса заменили. Сейчас на моечку заехал. Сейчас сполоснем пыль, смоем, чтобы колесики были как надо. Ну все, друзья, пыль немного смыли. Сейчас у нас автомобиль стал вот так вот выглядеть на этих дисках. Конечно, непривычно, но нормально, как и раньше было. Так что вот так. Ну что, машина стала выглядеть вот так вот на этих колесах. В принципе, как изначально это было. Резина стоит у нас сейчас Dunlop Winter Max. Покупал я ее, она без шипов. Покупал я ее бушную в Японии, Made in Japan. Так что она один сезон уже я откатал. Это будет у нас уже вторая зима. Полностью доволен. Машина ездит на них. Резина мягенькая, отлично, управляется хорошо. Вот такая теперь у нас ласточка
на этих колесах.